Мифы о переносках слинг. Носить собаку в слинге вредно. Это совсем не так, потому что животное находится в анатомичной позе, которая абсолютно комфортна для нее. Более того, если вы планируете полет с собачкой, то ей будет гораздо спокойнее в слинге, нежели в переноске. В ней собачка может переживать сильнее, так как ее будет сильно качать. Я долго искала подходящий вариант для своего питомца, и мне попался отличный на Валберес. В ней есть система фиксации, животное точно не выскочит. Выдерживает до 6 кг, сшитый из дышащей ткани, а также широкий нисходящий ремень, что делает ее очень удобной в ношении. Пишите в комментариях слинг, и я дам вам артикул.